Система автополива – теперь неотъемлемая часть нового сквера на улице Новосадовой. Вода просто необходима газонам, которые только-только уложили. Чтобы рулонные газоны прижились, на участке протяженностью более километра провели колоссальную работу по замене грунта. Грунт новый завозили, более качественный. Удобрения вносим и укладываем рулонные газоны по технологии. Это натуральные газоны, рулоны привозятся из Казани и укладываются в ближайшие, в кратчайшие сроки, круглосуточно поливаем и днем, и ночью. Наряду с газонами в сквере уложили тротуарную плитку, нанесли разметку, разделяющую пешеходную зону и велодорожку. Чуть позже здесь появится порядка 60 лавочек. Сквер на Новосадовой будет подобен тому, что на Маломосковской. Его площадь вместе с газонами и тротуарами около 70 тысяч квадратных метров. Парковая зона протянется от третьей просеки до заправки около Самарского университета. Уже в этом году в сквере появится порядка 3000 кустарников. Также планируют посадить около 600 деревьев – березы, клены, туи. Напротив входа в загородный парк установят альпийскую горку. Жители уже радуются обновлениям. Приятно, да. Да, намного лучше, чем было раньше. Город меняется с каждым днем. Видно, что меняется все, становится лучше. Надеемся, что будет у нас очень хорошо в Самаре, красиво. Новый сквер благоустраивают в рамках капитального ремонта улицы Новосадовой. Одновременно обновляют дорожное полотно, устанавливают освещение, оборудуют парковки. Также ремонтируют улицы-дублеры. Комплексное обновление Новосадовой начали в прошлом году. Закончить планируют в следующем. На это направили более 1 000 000 000 рублей. Работы по капитальному ремонту Новосадовой, то есть, будут завершены окончательно в следующем году. Это касается обустройства освещения. То есть у нас основной проезжий ход, проезжая часть будет готова, разметка, будут работать светофоры. Благоустройство сквера стартовало в мае и завершится к зиме. Как будет называться новый зеленый островок в Самаре, пока не решили. Возможно, вариант предложат жители. Павел Баймаков, Артем Сулайманов. События.